когда мы создавали в шестом году, начали создавать порасскую руку, мы ориентировались именно на это издание и Титаник. То есть два, метра гранда европейской карикатуры, политической, европейской на которых мы как Фактически, тут, почему, мы здесь? Это так, солидарность. Солидарность с людьми, которые не побоялись отстаивать свою позицию на свой взгляд на вещи, именно на антиполитализм, на засилье фундаментализма христианского и э, исламского во Франции, они это со, со своей традицией, со своими подходами э, извините, стебали, э, котиковали высмеивали. И э, это их право. Право на свободу слова, право на выражение. Мы также в свое время тоже пытались это дело отстаивать, мы издавали статистическое издание, и мы понимаем, насколько важно отстоять свои права, свое право на сатиру и юмор. Потому что именно через юмор можно поднимать очень важные социально, важные для общества вещи, для Франции вопросы кликализма, вопросы христианского и исламского фундаментализма очень важны выживание их общества, вопрос интеграции, вопрос выживания французской нации, как таковой. Поэтому... На... Что Вы хотели бы пожелать, сказать? Во-первых, во-первых, что они э, не сами. Во-первых, пожелать французским журналистам и членам редакции э, то, что э, есть у них друзья и в Украине, и в других странах, и то, что мы выражаем свою солидарность и с ними, и с их взглядами, и с э, той борьбой, которую они вели все это время против попыток их задавить, и заткнуть им рот. Юмор такая вещь, которая очень сложно поддается куда-то завинчивание гаек или прочих вещей, и более политических. Поэтому мы, мы как коллеги, мы их поддерживаем. А как вы считаете, вот, вы говорите, про юмор, да? Сейчас нормально был юмор при предвестном шестьсот и про стрел на Майдане. Это было бы приемлемо, если говорится, что смеяться можно на Вы знаете, в, когда мы издавали свое здание, мы не смеялись над религией, мы не смеялись над смертью. Это традиция Украины. У нас был Перец в свое время и другие статистические издания. У нас есть традиция коллективской карикатуры. Есть вещи, которые в Украине смеются. Во Франции, во Франции традиция, начиная с Великой Французской революции, памфлетов, карикатур достаточно большая. Табу для французского читателя, для французского общества достаточно условное явление и то, как они действовали, да, возможно, это было гротеско. Возможно, кто-то не воспринимает подобный подход. Но на наш взгляд, они имеют право на свою точку зрения, на такое выражение, которое они